по 30 апреля. Все, кто добровольно отдадут незарегистрированное оружие, будут освобождены от уголовной ответственности. Это такой месячник. То есть э, милиция принимает взносы от населения, так сказать. А мы в свое время уже обращали внимание на то, что сейчас многие эксперты говорят о росте преступности. Соответственно, возникает вопрос, насколько разумно отдавать оружие э, сейчас, когда оно как раз может пригодиться. Об этом будем говорить с экспертом по вопросам безопасности Андреем Семизички. Андрей, доброе вас утро. Вас? Доброе утро. Ну вот заходишь в оружейный магазин, ассортимент вроде бы невелик. Флаберы, что там, газовые баллончики, электрошокеры. А что на самом деле действительно вы бы посоветовали гражданину, который всерьез задумался о том, чтобы защищать себя в науке? Из законного. Законное достаточно просто получить разрешение на покупку дробовика. Помповое, помповое оружие mm -hmm. это и не такие большие деньги и в то же время достаточно просто ему научиться обращаться. Но, Но с еще ружьем раз... на улице привлекает много внимания. Как мы его... ружье дома же может Мы же быть. говорим о защите дома семьи. Mm -hmm. Опять же, если вы уехали, то жена с детьми остаются в квартире, mm -hmm. на даче, дома. То есть родители престарелые, то есть им все равно необходима какая-то защита. Понятно, что необходимо несколько уровней, да. То есть необходимо там все-таки обратиться к сигнализации поставить, да. Но в любом случае уметь и обращаться Обращатися з э, оружие, оружием це основний принцип демократії, которую. Ну, таке чисто жіноче запитання. Да. Ну, чоловіки до зброї набагато ближчі, Жінки, звичайно, не так. Як жінка себе може захистити? Що вона може мати в своїй сумочці, в себе вдома, щоб захистити себе, свою дитину, якщо там чоловіка немає, в момент? ну не буду сміятися, но свисток лучше всего, по большому счету. Справді? Потому что можна нет, привлечь внимание, ви же не будете обращатися для того, чтобы качественно одной рукой успеть достать сумочки, а женская сумочка. Там... достаточно Могила, много интересных иллюзий, да, мочи, э, достать и потом к ним профессионально обращаться это достаточно сложно им надо тренироваться этим э, девайсом девайсом надо тренироваться лучше в таком ситуации если вы оказались в сложной ситуации на улице свисток привлечение внимания ну пускай будет так даже да, немного смешно если еще чем защищен... во рту то на тебя не нападут потому что подумаешь что это твоя стратегия электрошокер электрошок у нас запрещен у нас много ограничений, и, к сожалению, в Украине до сих пор не принят единственный на постсоветском пространстве и в Европе, куда мы стремимся, да, отсутствует закон про обращение с оружием, то есть обращение гражданского оружия. То есть э, механизм покупки, э, изъятия его же, э, сдачи, потому что это все регулируется милицейской инструкцией, 622 инструкцией, там, устаревшей, которая принята лет 10 назад. Поэтому правовых оснований, например, там, изымать оружие, э, обращаться с ним, у нас, к сожалению, э, достаточно все я понял, что электрошокеры, даже если вот кто-то вам предлагает их купить, то вы должны иметь в виду, что они вне закона. Они не, не разрешены. Не да, разрешены. Есть в худшем случае, ну, конечно, в худшем случае вы получите административный штраф. Угу. Но им, опять же, нужно обращаться, уметь обращаться. То есть пойти хотя бы там в тот же тир или где-то там на природе, попробовать, как он работает, механизм. То есть только после пятой тысячи обращений, ну, как бы закрепляется рефлекс физически, да, когда ты не задумываешься, руки дрожат, нервничаешь, ты же не будешь говорить, Грабителем говорит: подождите минуточку, я сейчас поковыряю сумочки, ну, сейчас достану и сама же себя, себя не да, знаете, как это Попробуем. Попробуем. поэтому это все достаточно это ложный обман, это обман купить оружие или как? зачем милиция сейчас отнимает у людей оружие? Сейчас вот, да. покупка просто оружия это фактически как купить себе велотренажер и им не заниматься. Uh -huh. То есть если ты купил, то ты должен быть сознательный владелец оружия, и им тренироваться, обращаться и учить учиться навыкам. Uh -huh. а, для чего сейчас э, изъятие? Это ежемесячники такие, еж, ежегодно идет в начале года и в конце, то есть осенью и весной, в период обострения это активности, такая, да, это да? традиция изъятия оружия. На, на этой волне были, например, изъяты учебные автоматы в школах. Сейчас мы вос восстанавливаем это все и требуем, чтобы вернуть в школы на, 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 это, на начальную военную подготовку uh -huh. учебные автоматы. Под видом того, что невозможно их хранить и сохранять безопасность, они были изъяты. Малокалиберные тиры были фактически уничтожены в стране, потому что невозможно было... Призна, подготовка была по большому? Но 0. зато были хорошие показатели о том, что изымались в месяц там, тысячи оружия. Все получили себе ордена, но... Ну, Получательные автоматы на фотографии были, были, были совсем хорошо, как настоящие вот К сожалению, так. Второй подход ⁇ это, опять же, как бы так. Вот после мартовских событий, которые у нас происходили, да, для того, чтобы не задерживать социально-активных граждан, ну, под видом, которые занимались там, грабежами, фактически mm -hmm. под видом там, революционной риторики, да, задерживалась, например, захват банка. Когда, да, выходили граждане с оружием, их в, в рамках месячника не задерживали, а проводили профилактическую беседу изымая оружие. А Потом вот... они продлят еще раз на месяц. Mm -hmm. То есть это будет обычно двухмесячники в начале года, двухмесячники в конце года. Во время такой социальной активности людей. Хорошо. Дома ружье. Извини, Пашка, просто реально да. это насущное. Дома ружье, допустим, оно лежит помповик, на улице. Что может быть да, эффективным? Кстати, флаверы, нужно? Вот, вот эти Флаберы, газовые пистолеты, газовые баллончики, вот пневматика. Из опыта. этого всего ассортимента того, что у нас разрешено. Uh... Конечно, я буду как бы так как юрист, ну подскажу, что все-таки лучше все-таки шокер, да? Это да. В худшем случае мы получим административный штраф за использование шокера, да? Но им тоже нужно пользоваться, потому что баллончики, ты понимаешь, ветер до тебя, против тебя. То есть ты можешь выпустить эту струю газа и получить себе в лицо, а противник твой окажется неповрежденным. Флабер даже травматическое оружие, травмат, который нам типа разрешен, угу. он на нашей уже практике это чисто, ну, как бы так сказать, ложная безопасность. Потому ну, что да, ты нарушает если ты его портишь, порт, выражения... там есть определенное требование не меньше 5 метров. При уличном столкновении, да, ты больше метра, а если ты в районе метра используешь его, то это уже ну, как бы, оказая на. Превышение. Превышение, даже не превышение, нарушение норм безопасности при использовании травматического оружия. И второе это уже нанесение тяжких телесных повреждений, потому что он рассчитан на стрельбу с 5 метров. Uh -huh. Uh -huh. То есть и его вот лучше использовать як всі... наступательне скорее всего ему, скорее, будет грабить так вам скорее у вас отнімуть імжево. У, у нас є запитання від глядача, щойно воно да. надійшло. Я зараз його зачитаю. Ось зараз дуже багато зброї із зони АТО, яка потрапила до нас. От дівчина пише: я дуже хвилююся. Почуваю в себе в небезпеці. Як цю зброю будуть вилучати взагалі? Як з цим Можете запрокоментувати? Ви ну, вірите, якщо до АТО по почтом до 2 мільйонів ні не зареєстрів у нас в страні. копанного, да, похищенного со складов, неучтенного, да, то есть это было, ну, до двух тысяч, до двух миллионов стволов до АТО. То сейчас, ну, не буду пугать зрителя, ну, там, на лесном можно там, купить гранату, там, то есть патроны, ну, потом роз, адрес рост, адрес то есть, все, ну, тут все в, в, в органы, в, в органы внутренних дел, конечно. Ваше мнение как специалиста, быть может, разумно было бы сейчас, вместо того, чтобы честно пытаться раз изъять, оружие, легализовать, да. просто провести уже полностью процедуру Ученые или как минимум короткоствол легализовать или вот по вашему ощущению? А, и Ассоциация владельцев оружия и товарищество восприятия обороны Украины а, в, требуют принятия закона про оружие, в котором предусмотреть возможность а, а, ношения и пользования короткоствольным огнестрельным оружием. Против этого, конечно же, есть лобби МВД, которое а, есть Державная служба охраны, которая а, является монополистом по охране банков сигнализации домов, фактически, которым является монополистом применения и использования огнестрельного оружия, и в то же время лоббистом любых изменений, противодействия любым изменениям, потери своего монопольного положения, потому что любой банк, любая там, инкассация происходит с использованием инкассаторов и охраны, Державной службы охраны. Это объем там, до 400 миллионов долларов гривен э, рынка. И поэтому, конечно же, монополисту не хочется терять свои позиции на рынке. В этой ситуации э, граждане оказываются сами э, против увеличивающегося количества и преступности, и под видом революционной риторики, занимающейся мародерством, грабежами. Поэтому в этой ситуации э, требование принять закон про оружие, э, про гражданский оборот гражданского оружия с э, возможностью граждан приобретать... Э, короткоствольное оружие для защиты себя и ношения его, скрытого ношения, да, то есть не надо там демонстрировать это все дело, это закон уже, который перезрел. И после революции был поднимался вопрос, его даже приняли в первом чтении и потом опять заживали, заживали, заживали. Андрей, если позволите, я подвел бы такой небольшой саммар для всего сказанного, а вы поправите меня. Первый момент. Если говорить об охране дома, то лучше всего рассматривать там, не знаю, помповый дробовик. Не так дорого и довольно эффективно. Для уличных Вещей, то это не флабер, не пневматика и даже не травмат. А как ни странно, слушайте, вот тот самый не до конца разрешенный электрошокер, потому что это эффективнее, потому что психологически будет отпугивать. То есть вот опять опять же, надо проверить, чтобы он нужно работал. Да, регулярно этим необходимо заниматься, потому что навыки, только навыки, помогают спасти и защитить себя. Как бы для у кого не вызвало улыбку, но тем не менее девушки в сумке лучше действительно в том числе иметь свисток для того, чтобы привлечь в случае нападения внимания. Третий момент это то, что в Украине огромный количество незарегистрированного оружия, особенно в контексте, еще до АТО было 2 миллиона единиц, сейчас много больше, но э, антилобби для легализации оружия выступает структура МВД, которая сегодня является монополистами на рынке вооруженной охраны. Ничего вроде бы не забыли. Все, все. Спасибо Я вам. Виновных нашли, спасибо. спасибо.